자, 점심 식사 맛있게 드셨습니까? Все пообедали с аппетитом, вкусно. 한국 음식 혹시 드셔보셨어요? Пробовали корейскую еду? 한국 음식 중에 제일 좋아하는 게 어떤 거예요? Какое любимое блюдо из корейской кухни? 우리 전수사님 뭐 좋아하세요? Что любите, проповедник? 제육볶음? 제육볶음은 이제 제육볶음 다 아세요? Знают это блюдо? 모르세요? 돼지고기 이렇게 빨갛게 고추장에다가 해가지고 Когда 볶은 거죠. свинину заморачивают в этом перце красном-красном. 또 우리 그 옆에 계신 우리 전사님 뭐 좋아하세요? Проповедник, пастор Жамал, вы что любите? 한국 음식 드셔보신 적 없으세요? Пробовали корейскую кухню? Пастор Жамал, вы что любите? 뭐 좋아하세요? Что вам нравится? 이름은 모르겠는데 어쨌든 맛있었어요. Ну, вкусно было, да? 불고기, Пульгуги такое мясо жареное, да? Какое? Нет? 비빔밥, 삼겹살. 네. 지금 점심을 많이 드셨는데 또 맛있는 거 찾고 있죠 우리가. 네. Мы уже сыты, а хотим еще чего-то, да? 카자흐스탄 사람들도 그런지 모르겠지만 Не знаю, так ли тоже у казахстанцев. 한국 사람들은 맛있는 거 먹을 때 다른 맛있는 거 얘기 많이 해요. Когда корейцы едят что-то вкусное, они говорят о другой еще вкусной еде. 밥 먹으면서 아 저게 맛있는데 그거 뭐 어떤 맛이다 저떤 맛이다 이런 얘기를 많이 합니다. Когда они кушают, они обычно часто о чем говорят? Ты знаешь, вот эта еда тоже вкусная. А вот в этом ресторане тоже говорят вкусно. Там вкусно, там вкусно. 여러분들 저녁에는 더 맛있는 거 아마 더 주실 것 같은데요. Я так знаю, что вечером вас ожидает что-то более такое изысканное блюдо. 네. 아 내일은 더 맛있는 거를. А завтра, 드린다고. говорят, еще будет вкуснее, лучше. 네. 여러분들 졸리실 때 그 맛있는 음식을 상상하면서 깨어 계시기를 부탁을 드립니다. Если вас будет клонить ко сну, вспомните, что нас ожидает вкусная еда, вы тогда сразу проснетесь. 자, 아리우스 논쟁 그 이후에 12번 잠시만요. 우리가 조금 이렇게 줄여가지고 요약해가지고 지금 진행을 했어요. Мы с вами проводили занятия до этого момента сокращенно, немножко побыстрее. 지금 11번을 했는데 11번, 12번 그래서 13번까지 이렇게 줄여서 했어요. 11, 12, 13 урок мы разобрали в таком кратком. 이제 여러 가지 여기 이제 복잡한 역사적인 일들이 다 기록이 되어 있지만 그거를 다 줄여가지고 설명을 드렸습니다. Там была записана такая запутанная, сложная история. Я это вам так кратко все рассказал. 자, 13번의 이제 마지막 부분을 조금 아까 전에 마지막 강의를 정리하는 그 의미로 좀 읽어보겠습니다. Вот 14 урок, как бы вспоминая прошлый урок, мы будем рассматривать его. 아까 마지막에 알렉산드리아 공의회 362년 얘기를 드렸어요. Мы сказали до конца, вот в конце урока, что в 362 году был собор в Александрии, ну или собрание. 지금 13과 맨 마지막이에요. Конец 13 урока сейчас. 13가인데 알렉산드리아 공의회 362년인데요. Александрийский собор, который был в 362 году. 동방교회와 서방교회는 서로를 이해할 수 없었다. Восточная и Западная церковь не могли друг друга понять. 동방교회 입장에서 볼 때 서방교회는 아버지, 아들, 성령이 그냥 한 명이라고 주장하는 것 같이 생각했어요. С позиции Западной церкви кажется, что утверждается, что Бог Отец как бы это одно. 이러한 그 주장을 모달리스무스, 양태론이라고 얘기합니다. Это называют модализм. 그러니까 세 명이
결국은 한 사람이다. То есть в конечном итоге три человека – это одно. 이거는 삼위일체가 아니에요. 우리가 고백하는 삼위일체가 아닙니다. На наш взгляд, это не триединство, это что-то другое. 자, 반대로 서방교회에서 동방교회를 볼 때는 아버지, 아들, 성령 세 명의 하나님을 주장하는 것처럼 들렸어요. Когда смотришь западно на восточный, такое ощущение, как будто они говорят, что у них вот три лица. 그러니까 이렇게 서방교회와 동방교회는 서로 간의 신학적인 그런 입장을 이해할 수 없었기 때문에 오랜 시간 동안 서로 합의된 아버지, 아들, 성령에 대한 고백을 가질 수 없었습니다. Поскольку не было теологического понимания или единства в этих терминах, они не могли долгое время прийти к согласию этих понятий Отец, Сын, Святой Дух. 이런 그 양쪽의 오해를 해결하기 위해 처음 노력이 등장한 것이 362년 알렉산드리아 공회입니다. Именно в 362 году впервые начинаются такие активные усилия, чтобы привести к единству. 이때 시대적인 상황이 어땠냐면요. Это Александрийский собор. Что было в это время? 361년에 콘스탄티우스 황제가 죽었어요. В 361 году умер император Константин. 이제 부황제였던 율리아누스 황제가 새로운 황제가 되었습니다. Кесарем был Юлиан, и после смерти он стал, получается, императором. 근데 이 율리아누스는 기독교를 믿지 않는 사람이었어요. Юлиан – человек, который не верил в христианство, 이교도 그러니까 그 우상에게 절하는 것을 지원했던 그런 왕이었어요. это император, который выступал в защиту поклонения иным богам. 그러면서 의도적으로 교회들을 여러 가지 중요한 일들에서 배제하기 시작했어요. И он стал поэтому намеренно отстранять церковь от важных дел. 이제 교회 입장에서 볼 때는 동쪽 서쪽 내가 옳고 네가 옳고 이게 지금 중요한 상황이 아니었어요. И теперь получается, что с позиции Запада и Востока неважно, как ты думаешь или как я думаю. 왜냐하면 지금 황제가 교회를 이렇게 지금 배제하기 시작하는 거예요. Почему? Потому что теперь император намеренно открыто просто устраняет церковь. 교회가 나누어져 싸우고 있을 수가 없는 상황이 됐어요. Ситуация такая, что теперь эти церкви между собой не могут конфликтовать или ссориться. 빨리 연합하고 하나가 돼야 되는 게 가장 중요한 시점이 되었어요. На данный момент самое важное, чтобы церкви могли согласиться, все-таки объединиться. 그래서 교회가 하나 돼서 동쪽과 서쪽이 하나 돼서 이 지금 교회를 밀어내고 있는 교회를 싫어하는 황제의 같은 입장으로 무언가 대처를 해나가야 되는 상황이 된 거죠. И теперь Восточная и Западная церковь должны объединиться, чтобы вместе противостоять против императора и как-то вот, доводы достойно выставить, чтобы он их оставил в покое. 그런 상황에서 이제 362년 알렉산드리아 공의회가 열리게 되었어요. И вот в такой ситуации открывается в Александрии этот собор в 362 году. 이 공의회에서 결정된 상황들이 있었습니다. Были определенные условия или решения вот этого собора. 그리고 그 결정된 것을 가지고 이 공의회에서 아주 중요한 역할을 한 아타나시우스가 편지를 썼어요. И важную роль в этом сыграл Афанасий, который написал письмо. 누구한테 썼느냐? 안디옥 사람들에게 편지를 썼습니다. Кому он написал письмо? Антиохийцам. 그래서 이 안디옥인들에게 보내는 공의의 결정에 대한 편지라는 글을 보면은 이제 교회가 어떻게 합의를 했는지 우리는 알 수가 있어요. Есть поэтому его письмо антиохийцам. Из этого письма мы можем понять, к какому решению вообще пришла церковь. 이제 그 내용이 아까 전에 말씀드린 하나의 우시아, 셋의 히포스타시스예요. Это то, что мы говорили до этого, усия или хипостасис. 그러니까 우시아와 히포스타시스는 서로 다른 개념이라고 양쪽이 이해하기 시작했어요. Обе стороны стали понимать, что усия и хипостасис – это разные понятия. 그러니까 서방교회와 동방교회는 서로가 다른 이야기를 하는 것이 아님을 서로 간에 이해하게 됐어요. То есть теперь и Запад, и Восток понимают, что они не говорили о разных вещах. 그리고 결정적으로 이제 하나의 우시아, 셋의 히포스타시스라는 삼위일체에 대한 신학을 서로 이제 합의하게 되었습니다. Приходит к соглашению о теологии, то есть один это усия, три это хипостасис. 이제 여기에 바질리우스
라는 이제 교부가 가파도키아에 있는 교부가 등장을 하는데요. Здесь появляется епископ из Каппадокии, его звали Базель. 이제 가파도키아의 새 교부라고 보통 많이들 얘기해요. И обычно его называют так. 바질리우스와 이제 그레고리우스라는 두 명의 그레고리우스라는 세 명의 가파도키아 교부들이 이제 등장해서 아주 중요한 역할을 하게 됩니다. Появляются три важных епископа, Базель, Григорий, еще один Григорий, которые играют в этом важную роль. 이 사람들이 어떤 부분에서 중요한 역할을 하냐면 이제 성령에 대한 교회의 신앙 고백을 결정을 할 수 있었어요. В чем был их вклад? В том, что они внесли важный вклад в решение исповедания о Духе Святом Церкви. 이제 성령에 대한 신앙 고백 자체를 이제 만들었다는 그것은 무엇을 의미하냐면요. То, что было создано это вероисповедание о Духе Святом, что означает? 이때 성령에 대해서도 이제 문제가 제기되기 시작했다는 거예요. Что в это время стали появляться вопросы или проблемы, которые касались именно Святого Духа. 그 이전까지는 아버지와 아들에 대한 문제가 중심이었는데요. Все это время центральным вопросом был отец и сын. 이제 360년대부터는 성령에 대한 문제가 일어나기 시작해요. Но теперь с 362 года проблемой становится Дух Святой. 그리고 그 바질리우스가 이 성령에 대한 정통교회 입장을 정리하고 또 그것을 가르쳐서 이제 삼위일체 신앙 고백이 완성되게 됩니다. Именно Базель является, как основателем этого определения традиционного о Святом Духе. Это входит в вероисповедание, которое мы сегодня имеем. 자, 그것이 이제 14번 강의인데요. 성령님은 하나님이시다라는 제목이에요. 14 урок называется «Святой Дух есть Бог». 그 내용 앞에도 좀 번역이 돼 있습니까? 우리 다 한번 함께 읽어보도록 하겠습니다. Под ним есть абзац, давайте мы прочитаем. «Святой Дух есть Бог». За годы до смерти императора Констанция в 361 году появились так называемые неариане. Посредством термина «иная сущность» они различали Отца и Сына, как нерожденного и рожденного, соответственно, и наставили на том, что Сын есть не что иное, как творение. В частности, они активно отрицали божественность Святого Духа, которая до сих пор серьезно не рассматривалась. По их мнению, Святой Дух, как первое творение Сына, имел низшую сущность, чем Сын. Те, что сосредоточены на Антиохийском, его ученики Евномий из Кизика, в настоящее время это прибрежный город на северо-западе Турции, называется Аномией, Эксуконтиавами. 에티오스라는 사람하고 유노미우스라는 사람이 있었어요. Вот два человека здесь сказано, Этиос и Евномий. 이 두 사람들은 이제 360년대에 성령을 피조물이라고 주장하는 사람들이었어요. Два человека, которые стали утверждать в 360 году, что Святой Дух – это творение. 물론 이 사람들은 성령뿐만이 아니라 아들도 마찬가지로 피조물이라고 주장합니다. И при этом они утверждают, что не только Дух Святой, но и Сын тоже является творением. 이 사람들은 아리우스보다도 훨씬 더 과격한 사람들이었어요. Это те, которые были, наверное, более такие жестокие, чем арии. 이 사람들은 어쨌든 아들도 성령도 하나님이 아니고 완전히 피조물이다. Они говорят, и Сын, и Святой Дух – это не Бог, это творение. 근데 이 사람들이 특히 이 에우노미우스가요, 말을 엄청 잘하는 사람이었어요. Вот Евномий был очень красноречивым. 많은 정통, 좋은 교회의 그 주교들하고 말싸움을 하면 지는 적이 없어요. И Евномий вступал в прения со многими епископами церкви, он ни разу не проиграл в этих спорах, благодаря тому, что красиво говорил. 아들하고 성령에 대해서 이제 논쟁을 하면 이 사람이 맨날 이기는 거예요. Когда начинались споры вот именно о Сыне, о Святом Духе, Евномий всегда побеждал. 이 360년대에 그런 이제 문제들이 교회에 일어나고 있었어요. В 360 году поднимаются эти проблемы внутри церкви.
근데 여기에 더해가지고 다른 그 그룹의 이상한 이단들이 일어났는데요. Появляется не только эта группа, но еще другая группа ереси. 그 사람들을 가리켜서 프노이토 마코이라고 하는데요. 프노이토 마코이 한번 따라해보세요. Давайте прочитаем. Пнето Макой. Пнето 네, Макой. 이 사람들은 성령을 대항하는 자들이란 뜻이에요. 성령을 대항하는 자들. Те, которые против Святого Духа. 이 사람들 에티오스와 유노미우스를 중심으로 한 사람들은 어떻게 불렀냐면 신아리우스라고 불렀어요. Они назвали Этиоса и Евномия, их последователей, неоарианцами. 이 사람들은 신아리우스주의자들이라고 불렀는데 이 지금 그 프노이토 마코이라는 사람들은 성령 대항론자들이라고 불렀어요. Вот эти два, Этиос и Евномий, их последователи, это неоариане, а вот эта новая группа называется Пнето Макой. 이 신아리우스주의자들은 아들도 부정하고 성령도 부정하는 사람이 그들의 신성을 부정하죠. 둘 다 부정하는 거예요. Неоариане отрицают божественность и Сына, и Святого Духа. 그런데 이 성령 대항론자들은 아들은 인정해요. 아들은 아버지와의 어떤 신적인 본질의 동일성을 인정합니다. Что делает Пнето Макой? Они признают как бы божественность Сына, что в нем что-то есть как бы от Отца, 그런데 성령은 인정할 수 없다는 거예요. но они говорят, мы не можем признавать Духа Святого, 성령은 하나님이 아니라는 거예요. потому что Дух Святой – это не Бог. 성령은 그냥 어떤 하나님의 힘, Это просто как сила Божья 권능 이런 것이지 하나님이 될 수 없다는 거예요. или какая-то, может, его власть, но это не может быть Богом. 이렇게 생각하는 사람들이 현대에도 많아요. Вот таких людей на самом деле сегодня тоже много, 성령을 어떤 능력으로 생각하는 거예요. которые считают Святого Духа как какую-то силу, 어떤 파워로 생각해요. какая-то власть. 그래서 어떤 그 성령이 내 안에만큼 충만하면은 내가 아주 무언가 많이 할 수 있다고 생각을 해요. Поэтому они думают, когда вот меня вот так переполняет Дух Святой, значит, я что-то смогу сделать. 그런데 내가 그 기도하지 않고 뭐 좀 성령이 이렇게 쭉 밑에 내려가 있으면 뭐를 많이 못 한다고 생각을 하는. А вот если я не молюсь, Дух Святой как бы мне заполнил, мне мало его, значит, я ничего не смогу. 그게 성령을 물질로 생각하는 거랑 차이가 없는 거예요. Это то же самое считать, что Святой Дух – это какая-то материя. 성령을 물질처럼 설명을 하고는 있어요. Но в Библии есть такие пояснения о Святом Духе, как о материи. 성령을 불로도 얘기하고요. То есть написано Святой Дух как огонь, 물로도 얘기하고요. или как вода, 비둘기라고도 как 하고요. голубь, 바람이라고도 как 하고요. ветер. 그런데 이렇게 이야기하는 이유가 있는 거죠. Но есть причина, почему вот так о нем сказано. 그 당시에 그 성령을 경험한 사람들은 그 성령을 자기가 아는 그 말로 설명을 할 수가 없었던 거예요. Почему? Потому что люди, которые в то время испытали Святого Духа, они это не могли объяснить своими словами. 그러니까 그들이 가진 인간의 언어의 한계 때문에 그렇게 비유한 거예요. Из-за ограниченности человеческого языка они просто сказали, что он похож вот на это или вот на вот это. 이게 정통교회 또는 우리 순복음교회의 성령에 관한 신학의 가장 중요한 점이에요. Вот это самый важный пункт теологии традиционной церкви и вообще нашей церкви Сумбагам тоже. 성령은 물질이 아니라 인격자예요. Дух Святой – это не материя, это личность. 바로 성령은 그 삼위 하나님의 한 분이시라는 거예요. То есть Дух Святой – это один вот из триединства, из Троицы. 그러니까 그것이 우리가 고백하는 성령의 핵심인데요. Вот это ядро, которое мы исповедуем о Духе Святом. 이러한 성령에 관한 신학적인 이해를 잘 정리하고 가장 강력하게 주장한 사람이 있는데 그 사람이 바로 바질리우스예요. Вот именно Базель все привел в порядок, вот эти все понятия, упорядочил, и людям это было понятно как определение. 바질리우스, 카이사랴의 바질리우스라는 사람인데요. Базель из Кесарии. 이 바질리우스의 신학의 모든 그 가장 중요한 핵심이 무엇이냐면요. Что является вообще самым важным ядром исповедания Базелия? 성령은 인격자라는 거예요. То, что Святой Дух – это личность. 그리고 그 성령은 아버지와 아들과
동등한 위엄을 갖는다는 И 거예요. то, что Святой Дух имеет тоже величие достоинства, 제일- что Отец и Сын. 제일 작은 분이 아니라는 거예요. Он не является малейшим из этих трех. 어떤 물질이 아니라는 거예요. Он не какая-то материя. 그러니까 우리는 그 성령을 그 한 분으로 그 한 삼위 하나님 중에 한 분으로 인정하고 모셔드리고 환영해야 된다는 거예요. Поэтому мы должны признавать Его, принимать и считать, что Он действительно есть Бог, принимать таковым Бог, как все вот эти две личности. 조용기 목사님이 한국 교회의 성령론을 이제 가르치기 시작했을 때 바로 정확하게 똑같은 가르침이었어요. Когда пастор Чуэнги стал учить пневматологию, то есть учение о Святом Духе в Корее, он говорил точно так же. 조용기 목사님은 이 고대 교회사 성령 대학론에 대해서 모르세요. Пастор Чон не знает о том, как вообще исповедовали Святого Духа в древности. 그분이 성령을 한 인격적인 존재로 인정했던 것은 성령을 체험했기 때문이에요. Он стал признавать Святого Духа как личность, потому что он сам лично его испытал на себе так. 여러분들도 성령을 체험한 사람들이라고 저는 생각을 하는데요. Я считаю, что вы тоже люди, которые испытали Святого Духа. 그러니까 여러분들은 그 성령님을 더 힘써서 한 분으로 모셔드리는 사람이 돼야 됩니다. И вы должны быть теми, которые еще больше стараются принимать его как одну единую личность, 한 인격자로 돼야 되는 거예요. относиться к нему как к личности. 그래서 막 내가 성령 충만하면 여기까지 성령이 차 있고 좀 성령 충만하지 않으면 저기 밑에 내려가 있고 그래서 들쑥날쑥하다고 생각하시면 안 돼요. То есть не должны думать, когда я преисполнен Святого Духа, он меня так переполняет, когда не наполнен, там нету его во мне. 성령은 내 이 육신적인 안에 갇혀 계신 분이 아니에요. Святой Дух не является пленником моей плоти. 성령은 우리를 초월해 계신 분이에요. Он превосходит нас с вами. 이게 우리랑 상관이 없다는 말이 아니에요. Я не говорю, что он к нам не имеет отношения, 우리 인간적인 생각으로 이해할 수 없다는 но 거예요. я говорю, что его нельзя понять нашим человеческим разумом. 그런데 그분 하나님이신 성령이 우리와 함께 계시다는 А 것. вот этот Бог Святой Дух пребывает вместе с нами. 그것이 바로 우리가 가르치는 성령론입니다. Вот это пневматология, которой мы учим. 그게 초대교회의 성령론의 결론이에요. И вот это вывод, к которому пришла вообще пневматология ранней древней церкви. 성령님은 하나님이십니다. Что Святой Дух – это Бог. 성령님께 찬양할 수 있고요. 성령님께 기도할 수 있고 성령님의 이름을 부를 수가 있어요. Можно молиться Святому Духу, можно восхвалять Святого Духа, можно призывать Его имя. 그런데 이런 신앙은 우리가 너무 익숙한 신앙이에요. Но это вера, к которой мы с вами слишком привыкли. 특별히 우리 여의도 순복음교회 신앙에서는 이런 것이 너무도 자연스러워요. И особенно в Едо Сумбагым это вот такая очень привычная вера. 성령님을 하나님처럼 대하고 그렇게 생각하고 그런 것이 너무 자연스러워요. Очень естественно для нас принимать Святого Духа как Бога, относиться к Нему как к Богу. 그러니까 특별히 성령론에 대해서 아주 그냥 어렵게 가르칠 필요가 없어요. Поэтому нам нет нужды так, с таким трудом учить людей о Духе Святом. 우리는 아주 좋은 교회에 있는 줄 믿으시기 바랍니다. Поэтому верьте, что мы находимся в очень хорошей церкви. 그런데 만약에 바깥에서 이단 중에서 이런 우리가 아는 성령과 다른 얘기를 한다면 여러분들 그 사람들 경계하셔야 됩니다. Но те люди, которые за дверями церкви учат чему-то другому о Духе Святом, вам нужно их остерегаться. 많은 이단 중에 자기가 성령이라고 그래요. Потому что многие еретики утверждают, что вот я Дух Святой. 말이 안 되는 소리를 하는 것 같은데 많은 성도들은 그 얘기에 그냥 넘어가게 돼요. Мы уже понимаем, что это чушь, но все-таки многие верующие верят же в это и уходят за этими людьми. 여러분들이 성령이 인격자라고 해서 성령이 사람이 될 수는 없다는 것을 꼭 아셔야 됩니다. Вы должны просто для себя запомнить раз и навсегда, Святой Дух – это личность, но Он не может стать человеком. 성령은 하나님이세요. Святой Дух – это Бог. 자, 이런 그 아버지, 아들, 성령에 대한 교회의 입장이 오랜 세월 동안 정리되어서 완성이 됩니다. Вот такое долгое время шли вот какие-то споры о том, как относиться к Отцу, Сыну, Святому Духу. В итоге это все пришло к определенному решению. 그게 바로 콘스탄티노플 공의에서 만들어진 신앙 고백이에요. Это исповедание, которое было создано. 이것은 이제 381년에 완성이 된 신앙 고백입니다. В 381 году это вероисповедание пришло к завершению. 한번 여러분들 구글에서 콘스탄티노플 신앙 고백을 한번 찾아서 보시면 좋겠어요. Если бы вы нашли сейчас в Гугле Константинопольское вероисповедание, было бы хорошо.
다 찾으셨습니까? Нашли все? 찾으시면은 얘기해 주세요. Если найдете, скажите константинопольский символ веры. 야, 똑같아요. 똑같으면 예. А Никео-Константинопольский, пастор говорит, может быть написано Никео-Константинопольский. А тут есть, да? А, тут даже есть. 니카에노 콘스탄티노폴리타눔이라고 나와 있는데 사실은 이 콘스탄티노플 신앙 고백이라고 보통 얘기해요. Написано Никео-Константинопольский, но обычно называют Константинопольский символ веры. 왜 그러면은 왜 그러면은 이렇게 얘기하냐면 왜 니카에노 콘스탄티노폴리타눔이라고 얘기하냐면요. Почему называют тогда Никео-Константинопольский? 니케아 신앙 고백과 콘스탄티노플 신앙 고백이 사실상 같다는 의미예요. Это означает, что на самом деле Никейский символ веры и Константинопольский одинаковые. 그런데 완전히 같지는 않아요. Но не абсолютно одинаковые. 여러분들이 두 신앙 고백을 비교해 보면은 알 수가 있습니다. Если вы сравните два эти символа веры, вы поймете. 첫 번째 우리 가장 중요한 차이는요. 니케아 신앙 고백에서는 아까 휘포스타시스와 우시아가 같았어요. В первом, вот Никейском, там, где усия и хипостасис равны. 여기에서는 휘포스타시스와 우시아가 같지 않습니다. А в Константинопольском хипостасис и усия не равны. Не одинаковые. 요런 그 히포스타시스와 우시아의 어떤 차이가 이 381년에는 완성이 됐다는 의미에서 요 신앙 고백을 따르는 사람들을 가리켜서 뭐라고 하냐면은 니케아주의자들이라고 얘기해요. Те, кто верит вот в этот символ веры константинопольский, их называют неоникея, 예. неоникейцы. 그러니까 325년부터 381년까지 요 사이에 신학적인 엄청난 발전이 있었던 거죠. Получается, в период с 325 по 381 был такой огромный теологический прорыв. 그리고 또 한 가지 큰 차이가 있는데요. Еще одна большая разница. 325년 니케아 신앙 고백에서는 우리는 성령을 믿습니다라는 아주 짧은 신앙 고백이 있었죠. В никейском символе веры было очень короткое исповедание. Мы веруем в Святого Духа. 우리는 그냥 성령을 믿습니다. 이게 성령에 대한 신앙 고백의 전부였어요. Было одно исповедание здесь в никейском. Мы верим в Святого Духа, и все. 그런데 381년에는 성령에 대해서 아주 길게 신앙 고백을 완성합니다. В 381 Константинопольском было очень такое длинное, обширное исповедание в Святом Духе. 그러니까 이 둘의 차이가 뭘 의미하는 거예요? Что означает разница между двумя этими символами? 이 325년과 381년 이 사이 여기에 성령에 대해서 교회가 정확하게 입장을 정리해야 될 필요가 있었다는 거죠. Это означает, что перед между этими датами церкви нужно было просто для себя решить и утвердиться, кто такой Дух Святой, как его исповедовать. 그 사건이 바로 아까 전에 말했던 푸노이마토 마코이 성령 대학론자들의 등장이었다는 거예요. Что было для этого решающего момента появления, как мы сказали, пневтомакои? 성령을 굉장히 무시하고 성령을 되게 하나님이 아니라고 주장하는 사람들에 대항해서 교회는 성령이
하나님이라고 가르쳤다는 거예요. Те, которые просто игнорировали Святого Духа, не считая его Богом, церкви нужно было выступить против, они стали учить конкретно, что Святой Дух – это Бог. 자, 아들에 대해서도 그렇고 성령에 대해서도 그렇고 교회가 신앙 고백을 만든 그 상황이 어떤지 이제 이해하셨죠? Вам теперь понятна ситуация, почему нужно было исповедание конкретно и о Сыне, и о Святом Духе? 그냥 정리하려고 만든 게 아니라 성도를 지키려고 만든 거예요. Это не для того, чтобы просто в чем-то определиться, но для того, чтобы защитить своих верующих. 그러니까 신앙 고백이 얼마나 중요하냐면 우리가 우리 교회가 믿고 따르는 것을 잘 정리해 놓은 것이라는 거예요. Поэтому вероисповедание почему важно? Это определение того, во что конкретно верит наша церковь. 그 신앙 고백을 우리는 매 예배 때마다 고백합니다. Вот этот символ веры мы с вами исповедуем на каждом богослужении. 그냥 무슨 주문 외우듯이 아무 생각 없이 할 수도 있어요. Можно, конечно, как заклинание, просто бездумно, ни о чем не думая даже. 그런데 그 한 문장 한 문장을 만들기 위해서 모든 옛날 교회들이 얼마나 많은 노력을 했는지 모르는 거예요. Но когда мы исповедуем, мы должны просто понимать, сколько труда внесли церкви, которые когда-то существовали. 정말 그 자기 교회를 지키기 위해 성도를 지키기 위해 모든 노력을 기울여서 만들어낸 신앙의 결정체인 거죠. Это символ веры, такой окончательный символ веры, который они создали в результате таких огромных усилий, чтобы защитить себя и свою церковь. 그래서 최소한 성도라면 그 신앙 고백을 할 때 한 문장 한 문장에 내 온 마음을 쏟아서 고백할 필요가 있습니다. Поэтому нужно, если мы верующие, каждое предложение, каждую фразу так искренне от всего сердца исповедовать. 예수님이 하나님의 아들이 되심을 고백하는 거고요. Исповедуем, что Иисус есть Сын Божий. 예수님은 하나님이라는 거예요. То есть Иисус есть Бог это. 예수님의 신적인 본질이 같다는 거예요. Что Он такой же Бог по существу, как и Отец. 성령이 하나님이라는 거예요. Святой Дух это Бог. 성령이 하나님이라고 딱 간단하게만 고백하지만 Мы говорим, Святой Дух это Бог. 우리는 콘스탄티노플 신앙 고백처럼 성령이 인격자임을 고백해야 되는 거예요. Но нам нужно, как в Константинопольском соборе, исповедовать, что Святой Дух это личность. 그래서 이것들을 성도들한테 잘 가르치시기 바랍니다. Я желаю, что могли в этом правильно, хорошо научить ваших верующих. 그래서 그 성도들이 사도신경 고백 안에 담긴 내용만 정말 온 마음을 다해 고백할 수 있다면 문제가 없어요. Если верующие ваши способны от всего сердца искренне исповедать каждую строчку символа веры, проблем не будет. 그러니까 이단들이 그런 것들을 알아서 그런지는 모르겠지만 Я не знаю, может, ересь подозревать, что мы это исповедуем как бы не всегда от сердца, 사도신경 고백하지 말라고 해요. но они как говорят, не надо символ веры исповедовать. 한국의 중요 이단이 사도신경 고백을 거부합니다. Вот в Корее многие ереси важные, они отрицают символ веры, не исповедуют. 우리 정통교회 안에서도 사도신경 필요 없다고 얘기하는 사람들도 있어요. Даже есть традиционные церкви, в которых говорят, не нужно исповедовать символ веры. 아주 중요한 것이 아니다라고 얘기하는 사람들이 있어요. Кто-то говорит, это же не так важно. 그런데 그런 사람들은 이 사도신경이 어떻게 만들어졌는지 이해하지 못하는 사람들이에요. Это люди, которые не понимают, каким трудом был создан этот символ веры. 우리 신앙 고백의 어떤 중요성과 가치를 꼭 여러분들이 깨달으시고 교회에서 그런 마음으로 고백하시는 우리 모두가 되셨으면 좋겠습니다. Поэтому хотелось, чтобы каждый понимал важность и значение этого символа веры и мог так исповедовать в своей церкви. 한번 여러분들이 찾으신 콘스탄티노폴리타눔을 한번 좀 읽어보시면 좋겠어요. Давайте прочитаем это исповедание веры константинопольский. Было бы хорошо читать вместе. 우리는 한 분이신 성부 하나님을 믿습니다. Верую во единого Бога, Отца Всемогущего, Творца неба и земли, видимого всего и невидимого, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, от Отца рожденного, прежде всех веков, Бога от Бога, света от света, Бога истинного, от Бога истинного, рожденного, несотворенного, единосущного Отцу, через которого все сотворено. Ради нас, людей, ради нашего спасения, сошедшего с небес и воплотившегося от Духа Святого и Марии Девы, и ставшего человеком, распятого за нас при Понтии Пилате, страдавшего и погребенного, воскресшего в третий день по Писаниям, вошедшего на небеса и сидящего одесную Отца, вновь грядущего со славою судить живых и мертвых, и царство его не будет конца. И в Духа Святого, Господа Животворящего, от Отца и Сына Исходящего, которого вместе с Отцом и Сыном
подобает поклонение и слава, который вещал через пророков и во единую святую вселенскую и апостольскую церковь, исповедуя единое крещение в отпущении грехов, ожидая воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. 여기에 보면 성령에 대한 고백을 한번 보세요. Вот посмотрите исповедание о Духе Святом. 우리는 주님이시며 생명을 주시는 성령을 믿습니다. Мы верим в Духа Святого, Господа Животворящего. 성령이 주님이시라는 거예요. То есть Святой Дух – это кто? Господь. 보통 주님이라는 건 예수님에 대해서 하나님에 대해서 사용하던 칭호였어요. Обычно Господом мы называем Иисуса или Отца. 근데 그 칭호를 성령께 사용할 수 있다는 거예요. А это, оказывается, можно сказать и о Святом Духе тоже. 신적인 본질에서 성령도 아버지와 아들과 차이가 없으심을 항상 고백해야 됩니다. Нужно всегда исповедовать, что между Святым Духом, Отцом и Сыном нет разницы. 혹시 여러분들 마음속에 성령을 넘버 3 정도로 생각하는 마음이 있지 않은지 생각해 보세요. Поэтому подумайте сами о себе. Возможно, вы ставили Святого Духа всегда на третье место. 아버지 하나님이 제일 크신 분, Отец больше всех, выше всех. 아들은 그보다 좀 작으신 분, Сын чуть-чуть меньше Отца. 성령은 맨 마지막. А Дух Святой в самом конце, внизу. 이런 이해를 우리는 끊임없이 거부해야 돼요. Нам нужно такое понимание постоянно отвергать. 그래서 하나님도 그 아들도 성령도 우리가 예배하고 찬양하고 경배하고 기도하고 그런 신앙을 갖는 것이 중요합니다. Поэтому здесь сказано, который вместе с Отцом и Сыном подобает поклонение и слава. То есть надо его и славить, нужно и молиться Святому Духу, как Отцу и как Сыну. 성령은 성부에게서 나오신다라고 고백합니다. Далее сказано от Отца и Сына исходящего. 그래서 성령이 성부로부터 나오시는 분 이렇게 고백을 하는 거죠. Исповедание о том, что Святой Дух исходит от Отца. 그런데 이것이 이제 나중에 성령이 성부와 성자에게서도 나오신다라고 고백하는 그 교회들이 생겼어요. Уже потом появились церкви, которые исповедовали Святой Дух исходит от Отца и от Сына. 그래서 아버지뿐만이 아니라 아들에게서도 나오신다라고 То есть Святой Дух исходит не 주장하는 только 거죠. от Отца, но и от Сына. 그것을 가리켜서 우리가 필리오크베라고 얘기를 해요. Называют филиоки. 그래서 필리오는 이제 아들로부터라는 말이에요. Филио означает от Сына. 그래서 크베라는 것은 또 아니에요. 엔드. Ке означает и. 그러니까 아버지 그리고 또한 아들로부터도 성령이 나오신다. То есть Святой Дух исходит от Отца и от Сына тоже. 이제 이것이 서방교회의 입장이 되었고요. Это стала позиция Западной 반대로 Церкви. 동방교회는 아버지에게서만 나오신다 А 고백하죠. Восточная Церковь исповедует, Святой Дух исходит только от Отца. 이제 동방교회, 서방교회가 나중에 분열이 되는데요. Уже потом был раскол между Восточной и Западной Церковью. 이런 신학적인 다름 때문에 이제 분리가 되고요. Раскол был, потому что были такие разногласия в теологии. 나중에 중세 이제 1054년에 결정적으로 동방교회, 서방교회가 완전히 분리가 되죠. В 1054 году уже был полный раскол между Западной и Восточной Церковью. 이제 그때는 이제 화상 숭배 논쟁, 그 성스러운 그림들을 서방교회는 금지하고 동방교회는 그것을 굉장히 장려하는 이런 차이 때문에 깨집니다. Почему был раскол? Потому что вот на Востоке поклоняются святым там иконам, на Западе это отвергают, не принимают. 근데 이제 자세히 들여다보면 이런 신학적인 차이는 그냥 어떻게 보면 겉에 드러난 거예요. Но на самом деле, если заглянуть в глубь проблемы, это просто вот были внешние проблемы. 그 분리의 아주 깊은 곳을 들여다보면요. Если мы заглянем вообще в глубину или в корень проблемы, 서로 미워하는 거예요. была просто взаимная ненависть. 왜 미워하는가? Почему ненависть? 서로 자기가 머리라고 생각하기 때문에. Потому что каждый считает, что мы голова. 내가 더 위에라고 생각하기 때문에. Каждый считает себя, я выше тебя. 그러니까 이런 것들이 우리 교회를 굉장히 파괴하고 갈라지게 만든다는 것을 잊으시면 안 됩니다. Поэтому никогда не забывайте, что вот такое отношение, мнение всегда церковь разрушает. 초대교회에서 우리가 잊지 말아야 될 사항이 하나 있는데요. И то, что нельзя забывать из истории Первой Церкви,
많은 교회들이 있었어요. История ранней церкви. Было много церквей, 많은 교회들은 각각 독립된 교회예요. и эти церкви все были независимыми. 누군가가 누군가의 머리가 되지 않는 교회였어요. В то время, когда никто не был над кем-то головой. 그래서 전통이 진짜 많이 달랐어요. И поэтому были очень разные традиции. 그런데 다르다고 해서 그 교회를 무시하지 않았어요. Но из-за того, что были разные традиции, с церквами не 이게 пренебрегали. 원래 교회의 모습이에요. Вот это был вообще первоначальный образ церкви. 자꾸만 어떤 한 교회가 다른 여러 교회의 머리가 되려고 하면은 그것은 이제 변질된 거예요. Но когда одна церковь пытается над другими главенствовать, получается, происходит такая трансформация церкви. 심지어 한 교회로부터 파송된 다른 교회라고 하더라도 Но даже если тебя с этой церкви отправили в другую, 그 교회도 주님의 몸이라는 것을 잊으면 안 됩니다. никогда не забывайте, что та церковь тоже тело Господа Иисуса. 자꾸만 내 몸, 내 교회의 몸이라고 생각할 수 있어요. Мы считаем это же, вот наша церковь, это тело Господа у нас. 그렇게 되면은 이제 어떻게 보면 언젠가 교회가 갈라질 수 있어요. Если мы так думаем, тогда однажды в церкви все равно произойдет раскол. 오직 예수님에게만 연결돼 있을 때 갈라짐이 없다고 저는 믿습니다. Я верю в то, что когда мы связаны только с Иисусом во всем, раскола никогда не будет. 그러니까 여러분들 서로 간을 잘 섬기고 서로 존중하는 그런 사역자들 되셨으면 좋겠어요. Поэтому хотелось, чтобы вы были такими служителями, которые способны служить друг другу и друг друга уважать и почитать. 큰 교회 큰 많은 성도들을 섬기는 목사라고 막 어깨가 이렇게 펴지고 Вот я пастор большой церкви, у меня много прихожан, я служу многим людям. 성도가 적다고 해서 어깨가 움츠려지면 그건 교회가 아닙니다. Если вы при этом задираете нос, потому что у другого пастора мало прихожан, маленькая церковь, не пойдет так, неправильно это все. 모든 분들이 동등하다고 생각하셔야 돼요. Вы должны понимать, все мы равны. 다 어깨를 피시고 Поэтому все вы должны плечи расправить 나는 주님 그리스도의 몸이다 생각하시길 바랍니다. и считать, я тело Господа Иисуса Христа. 그리고 교회에 맡겨진 성도들을 꼭 지켜내시기를 주님의 이름으로 축원합니다. И желаю во имя Господа, что обязательно сохранили тех овец, которые Господь вам поручил в церкви. 이제 점점 마지막을 향해서 가고 있어요. Мы с вами движемся к концу. 원래 내일까지 강의가 있는데요. Вообще лекции должны быть до завтра, 어쩌면 오늘 다 끝낼 수가 있을 것 같아요. но я думаю, сегодня даже можем закончить. 그러면 이제 내일은 좀 다른 것을 가지고도 할 수가 있겠죠. Тогда завтра, возможно, будем разбирать другую тему. 일단은 다 끝낼 수 있을지 없을지는 모르지만 한번 해봅시다. Пока не знаю, но попробуем. 이제 우리가 다루어야 될 주제는 16번째 그리스도론 논쟁이에요. 16 урок мы должны разбирать, называется он «Споры о христологии». 이전까지는 삼위일체 논쟁이었어요. Все это время были споры о триединстве, о Троице. 아버지, 아들, 성령의 관계에 대한 논쟁에 대해서 우리가 생각을 해봤죠. Мы разбирали с вами тему отношения отца и сына. 지금부터는 그리스도가 누구인지에 대한 논쟁에 대한 것이에요. А теперь спор о том, кто такой на самом деле Христос. 일명 네스토리우스 논쟁이라고 합니다. Его называют несторианский спор. 이 논쟁을 이해하기 위해서 좀 먼저 알아야 될 것이 있어요. Чтобы этот спор понять, есть то, что нужно прежде нам уяснить. 325년 니케아 공예 아까 전에 설명했는데 여러분들 기억나시죠? 325 год был Никейский собор, который я пояснил, думаю, вы помните его, да? 그때 이제 아리우스 논쟁을 해결했고요. И на этом соборе был решен вопрос, который касался Ария. 그 다음에 부활절 언제 지키는가 이것들에 대해서 정리를 했어요. Потом пришли к выводу о том, когда соблюдать Пасху. 그리고 이것과 함께 몇 가지 조금 이제 부수적인 것들을 결정을 했는데요. И потом были приняты такие так называемые дополнительные еще решения. 이제 이 두 가지 정도 그런 부수적인 결정 사항이 있어요. Два как бы дополнительных решения. 근데 이 두 가지가 요 지금 그리스도론 논쟁을 이해하는데 굉장히 중요한 전제 조건이 됩니다. Но вот эти два правила для решения очень важны, чтобы понимать христологию. 그 두 가지를 가리켜서 규범 2조, 규범 3조라고 하는데요. У вас есть это в абзаце, написано правило 2, правило 3. 첫 번째 규범 2조는 이런 것입니다. Правило 2 гласит: 주교들은 다른 교회 지역에 행정적으로 간섭하지 못한다. епископы не могут административно вмешиваться в другие церковные сферы. 모든 교회가 어떻다고요? То
То есть, что происходит с церквами? 동등하다는 거예요. Каждой церкви, все церкви равны. 어떤 교회라고 해서 다른 교회에 이래라 저래라 할 수 없다는 거예요. Ни одна церковь не может указывать другой, поступайте вот так или делайте вот так. 이제 두 번째 규범 3조입니다. Второй пункт – это правило 3. 그런데 이제 특별하게 그 지역의 가장 머리가 되는 교회를 정해놨어요. Они определили ту церковь, которая будет как бы главенствовать. 이것은 이제 콘스탄티누스 황제의 결정이에요. Это решение императора Константина. 콘스탄티노플은 새로운 로마이다. Константинополь – это новый Рим. 왜냐하면 이제부터 수도가 로마에서 콘스탄티노플로 옮겼기 때문이죠. Почему? Потому что отныне столица переезжает из Рима в Константинополь. 그러니까 이제 콘스탄티노플은 새로운 로마라는 그런 이야기는 무엇을 의미합니까? Что означает, что Константинополь – это новый Рим? 새로운 제국의 수도 그리고 그 제국의 수도의 교회가 갖는 권위가 어떻겠습니까? Это означает, что в новой столице появляется церковь, а раз церковь в столице, какие у нее могут полномочия быть? 자, 모든 주교들은 동등하다는 것이 원래 대원칙인데요. Вообще правило гласило, что все епископы на равных. 이제 그것은 우리 원칙이지만 이제 사람들의 마음 가운데는 이제 서열이 정해져요. Это, конечно, правило для нас, но у людей всегда внутри есть вот, так ранговость. 서열을 딱 만들어준 것은 아니지만 자연스럽게 사람들이 그런 의식에 사로잡히게 돼요. Ранг или иерархия это не говорят нам, но мы все так думаем про себя. 처음에는 로마에 있는 교회가 제일 가는 교회였죠. В самом начале Рим, церковь номер 1 это в Риме. 제국의 수도였으니까 사람들이 그렇게 생각했어요. Раз столица империи Рим, то, конечно, все так думали. 특히 이 서방 교회에서는 더욱더 그렇게 И тем 생각했어요. более так думали в Западной церкви. 근데 동방 교회는 그렇게 생각 안 했어요. А так не думала Восточная церковь. 교황 여러분 아시죠? Знаете папу? 교황제도 Папская система. 그것은 처음부터 그런 제도가 있었던 게 아니에요. Изначально не было такой системы папства. 중세 다시 말해서 한 7세기, 8세기 이후부터 Где-то после 7-8 веков 로마 교회에 의해서 만들어진 그런 그 시스템이에요. была придумана так называемая папская система в римской церкви. 맨 처음에 초대교회에서는요, 서방교회에서, 그러니까 로마교회의 주교가 동방교회의 주교들 보러 오라고 그래요. 그런데 동방교회 주교들 콧방귀 끼고 가지도 않아요. В самом начале, когда римский епископ зовет этих восточных епископов, они говорят, что мы к тебе пойдем, и они не пришли к нему. 왜냐하면 교회의 중심은 동방에 있었기 때문이죠. Почему? Потому что в то время центр церкви где был? На востоке. 수많은 교회들이 동방에 있었어요. Это было то время, когда на востоке было много церквей. 서방에는 별로 적게 있었어요. А на западе в то время церквей не было так много. 근데 어느 때부터 동방 쪽에서 이제 주교들을 불러서 회의를 하려고 하면 서방 교회에서 자기가 직접 가지 않고 자기 그 넘버 2들을 보내는 거예요. И когда нужно было собирать такой церковный собор, вот Запад, Рим, он не зовет напрямую восточных епископов, он посылает своих помощников, иди их позови якобы. 이 로마 교회의 주교는 베드로의 후계자다라는 묘한 의식이 있어서 Почему? Потому что они считают, что Папа Римский это кто? Преемник Петра, апостола Петра. 베드로를 소위 수제자라고 하죠. Мы называем Петра же лучшим или первым учеником Господа, да? 그런데 베드로는 수제자가 아니에요. Но Петр не был же таким. 베드로는 제일 나이 많은 사람이에요. Он был самым старым из учеников. 그러니까 이런 의식 때문에 로마의 교회는 자기가 교회의 머리가 돼야 된다고 생각하는 거예요. Но всегда римская церковь считала, что вот это так и есть, и поэтому мы должны быть главою. 이제 나중에 중세 교회사를 배우게 되면요. Потом, когда будете изучать историю средних веков, 이런 교황권을 어떻게 강화했는지 이해할 수 있어요. вы сможете понять, как они усилили и упрочили вот эту папскую систему. 확실하게 말할 수 있는데 Могу сказать определенно, 교황권은 사람이 만든 거예요. что папство придумал человек. 그것도 로마 교회 스스로 그렇게 만들어 갔어요. И причем придумала сама римская церковь про 물론 себя. 시대적인 상황이 아주 절묘하게 도와줬어요. Но, конечно, при этом им на руку были просто условия, которые были 하지만 вокруг. 그렇다고 해서 그것이 성경에서 지지하는 것이라는 말은 아니에요. Но речь не о том, что об этом можно найти там, библейскую поддержку для себя. 모든 교회는 동등한 거예요. Все церкви равны.
로마 교회의 주교가 모든 교회의 아버지가 될 수 없어요. То есть епископ или римский папа не может быть отцом над всеми церквами. 네, 너무 흥분하지 않도록 제가 이제 다른 얘기를 하겠습니다. Скажу что-нибудь другое, а то меня слишком это взволновала тема. 제 지도 교수님이 계신데요. 브레네케 교수님이라는 분인데요. У меня есть профессор, у которого я обучался. 이분 개신교 신학자셨어요. Он был протестантским теологом. 그래서 가톨릭 신학자들에 대해서 굉장한 분노를 가지고 계셨어요. И он всегда имел такое чувство гнева в отношении католических теологов. 제가 그분 제자거든요. Я же его ученик. 그래가지고 아마 전염된 것 같아요. Наверное, передалось мне его вот это. 자, 이제 수도가 로마에서 콘스탄티노플로 옮겨지게 됐어요. Из Рима столица переезжает в Константинополь. 콘스탄티노플에 교회가 있겠죠. Ну, в Константинополе, конечно, есть церковь. 이 교회가 325년에 그 황제가 아예 법으로 만든 거예요. 콘스탄티노플 교회는 그러니까 콘스탄티노플은 새로운 로마다. И в 325 году император прям заявил, Константинополь – это новый Рим. 그러니까 여기에 있는 교회도 자연스럽게 이 사람들이 생각할 때는 위상이 높아진다고 생각을 했어요. Ну, а раз так, те, кто в Константинополе, церкви, они думают, что они должны быть выше других. 그런데 이제 이 당시에 교회 전 세계 교회, 이 지중해 세계 교회 안에서 어떤 의식이 있었냐면요. В это время вот во всех церквах Средиземноморья какое существовало вот сознание? 알렉산드리아의 교회가 있었죠. Церковь была в Александрии. 이 사람들은 자기네들이 넘버 2라고 생각했어요. Они считали себя номер 2. 수도였던 로마 교회 다음으로는 자기네들이 으뜸이라고 생각을 했어요. То есть столица Рим 1 номер, естественно, а значит мы вторые. 그런데 여기에 있는 그 사람이 생각할 때 갑자기 콘스탄티노플이 어떻게 된 거예요? Что получается теперь с Константинополем внезапно? 정확히 뭔가 설명할 수 없는 열등감이 생긴 거예요. У них появляется такое вот чувство низкой самооценки, которое вообще невозможно объяснить. 라이벌 의식이 생겼어요. Вот такое ощущение, как будто у них стало ниже качество. 그러니까 누가 제일 머리인가를 둘러싸고 묘한 라이벌 의식이 이렇게 로마, 콘스탄티노플, 그다음에 알렉산드리아 사이에 있었다는 거죠. Вот такая тонкая ситуация, когда не знаешь, кто выше. Вот нас же трое, Рим, Александрия, Константинополь. Кто же все-таки из нас голова? 유치하죠. Вообще-то как по-детски, да? Детский лепет, как говорят. 자, 그런 상황에서 428년에 로마 제국의 새로운 수도 콘스탄티노플에 새로운 주교가 임명됩니다. И вот в 328 году в Константинополе назначается новый епископ. 콘스탄티노플에 새로운 주교가 임명됐는데 그 사람 이름이 누구냐면 네스토리우스였어요. Это новый епископ, его зовут Несторий. 네스토리우스는 굉장히 유명한 사람이 아니었어요. Вообще, Несторий не был таким известным человеком. 갑자기 등장한 인물이었어요. Это человек, который появился абсолютно внезапно. 당시의 황제였던 테오도시우스 2세라는 사람이 있는데요. Был правитель Феодосий II, который правил в то время. 일부러 이제 귀족들과 교회들과 이런 어떤 보이지 않는 뭐라 그럴까요? 긴장 관계 그런 것들이 있었어요. И вообще была такая невидимая напряженная связь между аристократами, верхушкой и церковью того 당시 времени. 교회 지도자들이 자기 황제 말을 잘 안 듣는 거죠. Получается, что в то время церковные лидеры не слушались императора. 그러니까 아주 의도적으로 이 수도의 교회에다가 전혀 새로운 인물을 배치를 해버린 И 거예요. поэтому, естественно, умышленно церковь Константинополя, они внедрили совсем другого постороннего человека епископом. 그때는 황제가 이 주교, 총대 주교 여기 제일 중요한 교회의 주교를 임명할 수가 있었거든요. Это было то время, когда император мог сам назначать епископа церкви. 그러니까 이 네스토리우스는 아주 굉장히 순진한 사람이었어요. Вообще, Несторий был такой человек, покладистый. 그런데 이 사람이 이제 주교가 된 후에 콘스탄티노플 안에 있는 교회를 보니까 어떤 문제가 일어나고 있었어요. Он стал епископом церкви Константинополя, и он понимает, что теперь там есть проблемы. 무슨 문제였냐면 Какие именно проблемы? 이 콘스탄티노플 교회 안에
그룹이 두 그룹으로 나눠져서 서로 싸우고 있는 거예요. Внутри Константинопольской церкви есть две группы, которые между собой борются. 한쪽 그룹은 뭐라고 하냐면요. 마리아는 테오토코스다라고 주장하고 있어요. 테오토코스. Первая группа что говорит? 테오토코스. 그냥 이대로 읽으시면 돼요. Да, вот это теокос. 이게 무슨 말이냐면 Что это означает? 하나님을 낳은 자다라는 말이에요. Рожденный Богом. 누가요? 마리아가. То есть родила Бога, кто? Мария, получается. 자, 마리아가 잘 생각하세요. 마리아가 하나님을 낳은 여자라는 거예요. Получается, что Мария это женщина, которая родила Бога. 그럼 다른 그룹, 여기 A 그룹은 그렇고 B 그룹은 뭐라고 하냐면 Это группа A, а вот группа B что утверждала? 마리아는 테오토코스가 아니라는 거예요. Что Мария не является таковой. 마리아는 안스로포토코스라는 거예요. Видимо, просто человек. 이게 뭐냐면 사람을 낳은 자예요. Это человек, который родил человека. 지금 논쟁의 핵심이 뭔지 이해하세요? Вы улавливаете суть этого спора? 마리아가 문제가 아니에요. Проблема не в Марии. 마리아 뱃속에 있는 마리아가 낳은 사람이 문제죠. Проблема в человеке, который родила это Мария. 마리아가 낳은 자가 하나님이냐 사람이냐 요거 가지고 싸우는 거예요. Вопрос о том, кого родила Мария, человека или Бога, кто он был? 예수님은 육신을 입고 태어나셨죠. Иисус же был рожден, имея плоть, во плоти. 근데 지금 육신 가지고 말하는 게 아니에요. Но сейчас же речь не о плоти. 우리 목사님이세요? Пастор, да вы? 전도사님이세요? 네, 전도사님. 우리 전도사님이 지금 나를 쳐다보고 있죠. Вы же сейчас смотрите на меня. 지금 겉에 있는 사람이 아니라 나를 쳐다보고 나를 생각하고 있는 그 안에 있는 그 사람. Человек, которого сейчас видите не внешне, а вот который внутри, 그 которого вы видите. 영혼을 말하는 거예요. Я говорю о душе. 그 영혼이 사람인지 하나님인지 그걸 말하는 거예요. Это душа, это Бог или человек? Вот об этом спор. 예수님의 안에 있는 영혼 있죠. В Иисусе есть душа. 만약에 예수님이 하나님의 아들이라면 Вот если Иисус это Сын Божий, 겉모습은 그 사람의 옷을 입고 왔죠. 사람이라는 껍데기를 입고 왔어요. Он пришел тогда как человек, ну вот в образе 그런데 그 человеческом. 껍데기 안에 있는 예수님의 영혼은 하나님이에요, 사람이에요? А душа, которая внутри этого человека, Иисус, это вообще Бог или человек? 뭐라고 생각하세요? 전도사님이세요, Как 목사님? думаете, проповедник? 뭐라고 Как вы 생각하세요? думаете? 예수님 안에 있는 그 영혼이 하나님이에요, 사람이에요? Душа, которая внутри Иисуса, это Бог или человек? 이 문제가 그 문제예요. Вот этот вопрос, который не разбирали. 그러니까 이 사람들은 무슨 말이에요? 예수님 안에 있는 그 영혼은 하나님으로부터 온 영혼이라는 거예요. То есть они говорят, душа, которая в Иисусе, это душа, которая от Бога пришла. 육신을 입기 전에 아들, 아까 전에 뭐라고 그랬어요? 로고스라고 그랬죠? Мы сказали до этого, что до 그 воплощения это был 로고스라는 거예요. Логос. 그 로고스라는 거예요. Вот это Логос сейчас. 그러니까 안에 있는 영혼은 로고스고 Душа, которая внутри, это Логос. 겉에만 사람 육신이라는 거죠. Просто внешне это плоть человека. 근데 이 사람들은 뭐예요? А вот эти что говорят? 그 안에 있는 것도 사람이라는 거예요. То, что внутри него, это тоже человек. 사람으로 오셨다는 Он 거예요. пришел человеком. 여러분들은 어떻게 생각하세요? Вы как думаете? 어렵대요. 무엇이 중요한데? Что вообще важно? 근데 그게 중요해요. А это важно. 자, 그런데 여기 지금 누가 주교로 왔다고요? Вот кто пришел сюда сейчас епископом 네스토리우스가 в 왔어요. истории? 이 사람은 지금 상황을 잘 몰라요. Он плохо пока разбирается в ситуации, 열정으로 충만한 사람이에요. но человек полон такой страсти и 지금 огня. 둘러싼 주변에 무슨 정치니 뭐니 잘 몰라요. Кто сейчас, какая политика, он ничего не 아주 понимает. 신앙에 대한 열심, 아주 순박한 시골 청년이었어요. Это просто был деревенский парень. 그래서 딱 보니까 둘이 싸우고 있어요. Пришел, и там что-то они спорят и 싸움을 ругаются. 말려야 돼요. Нужно это как-то разнять. 당연히 이 둘도 네스토리우스한테 와서 두 그룹이 물어봐요. 누가 옳습니까? Конечно, и та другая группа приходит на историю и говорит, кто прав из нас?
네스토리우스가 둘이 싸우지 마세요. 내가 해결책을 드리겠습니다. Нестор говорит, ну, пожалуйста, не ругайтесь, я вам дам решение. 뭐라고 하냐면 예수님은 마리아는 И он что говорит? 크리스토토코스다. Мария это Христотокос. 그리스도를 낳은 자다. Она родила Христа, то есть. 둘 다 그러면 현명하십니다. 이렇게 하는 것이냐? 아니에요. Они сказали, о, какой ты молодец. Нет, они так не сказали. 둘 중에 한쪽 그룹이 완전히 열이 받았어요. Одна из групп была просто в ярости, 그 그룹이 누구냐면 요 테오토코스를 주장하는 그룹이 완전히 폭발했어요. которые утверждали Теотокос, они просто взорвались. 그러니까 그 말은 이 네스토리우스의 말은 이쪽 편을 든다고 다 생각한 거예요. То есть они считают, что Несторий встал на сторону той группы. 그러니까 이 테오토코스를 주장하는 그룹이 자기들의 억울함을 이제 다른 교회에다가 이야기합니다. И вот эта обиженная группа Теотокос начинает высказывать свое недовольство другим церквам. 어디다가 얘기하냐면요. К кому они обратились? 테오토코스 그룹이 네스토리우스가 자기네들을 인정해주지 않았다고 생각해서 이 테오토코스들이 로마의 교회 주교에다가 문의를 하는 거예요. Теотокос, поскольку они считают, что Несторий выступил на сторону той группы, стали обращаться в Рим. 그러니까 우리 주교 네스토리우스가 이상합니다. Они говорят, у нас есть епископ Несторий, такой странный человек. 말이 안 되는 일을 해요. Он просто совершает какие-то бездумные поступки. 이것에 대해서 심판 좀 봐주세요. Вы должны нас рассудить. 그런데 여기에 지금 라이벌 의식을 가진 교회가 하나 있었다 그랬죠? Но мы сказали, была церковь, которая была в таком подвешенном состоянии. 알렉산드리아 교회예요. Александрия. 여기에 주교가 누구였냐면 키릴이었어요. В это время епископом был Кирилл. 요 키릴은 Кирилл. 항상 눈과 귀가 요 콘스탄티노플에 가 있었어요. Всегда глаза, уши Кирилла куда были направлены? В Константинополь. 라이벌 의식 때문에 여기에서 어떤 일이 일어나는지 굉장히 관심을 많이 갖고 있어요. Его всегда интересовало поэтому то, что происходило именно в Константинополе. 굉장히 멀리 있는데 뭐 과연 정말 그랬을까 여러분들 생각할 수 있어요. Это же было очень далеко, но вы можете подумать, так ли это было на самом деле. 근데 우리 여기 한국 교역자들은 이해해요. Но вот корейские служители понимают, 세계 어느 곳에 선교에 나가 있더라도 куда бы ни отправили миссионеров в любую точку мира, 여의도에서 일어나는 일에 아주 굉장한 관심을 가져요. все, что происходит в Корее церкви в Еду, всех миссионеров это интересует. 똑같지는 않지만 비슷한 거예요. 이 알렉산드리아의 키릴도 콘스탄티노플에서 지금 일어나는 이 일에 대해서 굉장히 흥미를 갖게 되었어요. Ну, по той же аналогии, вот Кирилл из Александрии уделяет, его очень волнует то, что происходит в Константинополе. 기회다고 И 생각했어요. он подумал, вот это мой шанс. 네스토리우스를 제거할 수 있는 기회라고 생각해요. Это шанс, чтобы сдвинуть Нестория. 걸렸다고 생각했어요. Вот теперь наступил мой час. 그래서 이 알렉산드리 키릴은 지금 이 테오토코스 그룹들이 로마 교회에다가 이제 고발을 하게 되는데요. Он узнал о том, что эта группа Теотокос пожаловалась в Рим. 이 키릴은 지금 요 일에 대해서 자료를 준비합니다. А Кирилл в это время что делает? Как говорят, строчит документы, да, вот на Константинополь. 그것도 라틴어로 준비해요. Он пишет вот эти документы на латыни. 라틴어. На 여기에서는 латыни. 지금 헬라어를 쓰고 있죠. Вот это та местность, которую все говорят на греческом. 라틴어로 여기에 지금 일어난 일들을 다 고발을 하는 거예요. Но вот в это время Кирилл строчит обвинения на латыни о том, что происходит там в Константинополе. 이게 뭐예요? 누구를 위해서요? 로마에 있는 교회의 주교보로 보라는 거죠. То есть для того, чтобы это все отправить в Рим. 그러니까 자기네 일도 아닌데 다른 콘스탄티노플 교회에 있는 일을 지금 그 싸움을 요거를 라틴어로 친절하게 준비해줘가지고 로마의 교회에다가 같이 일러 바치는 거예요. Смешно просто. Кирилл вообще третье постороннее лицо, он вмешивается, строчит на латыни обвинения о Константинополе, отправляет их в Рим. Вообще, да. 키릴은 사실 라이벌 의식도 있었지만 굉장히 기분 나쁜 일이 요 사이에 있었어요.
Кирилл, конечно, постороннее третье лицо, но просто было неприятное событие. 왜냐하면 요 키릴 밑에 있는 부교역자들이 있었어요. Вот у Кирилла были в подчинении служители. 요 부교역자들이 자기 교회 이 키릴 주교를 여기 콘스탄티노플 네스토리우스한테 가서 고발을 했어요. И вот эти его подчиненные служители пожаловались на него Несторию в Константинополе. 왜냐하면 그 부교역자들은 여기가 수도교회니까 여기에다가 그것들을 이 일을 신청할 수 있다고 생각을 했기 때문이죠. Почему? Потому что они считали, раз Константинополь это столица, значит мы должны пожаловаться на своего епископа Кирилла именно туда, в столицу. 그러니까 키릴은 완전히 감정적으로 화가 난 상태였고요. Кирилл был в таком состоянии, что он был просто в гневе, обижен. 안 그래도 자기네들이 넘버 2라고 생각했는데 지금 얘네 때문에 넘버 3로 밀려났거든요. Они и так думали, что мы на втором месте, а теперь там еще Константинополь, так мы вообще на третье место спустились. 그러니까 이렇게 아주 친절한 일을 벌린 거죠. И 라틴어로 다 준비해가지고 로마에다가 일러 바쳤어요. И потом совершает, так сказать, доброе дело, на латыни пишет, строчит, отправляет все в Рим. 여러분 로마가 무슨 권위가 있어서 여기다 지금 다 갖다 바치는 게 아니에요. Нужно понимать, что Рим не имел какого-то авторитета, чтобы идти там к нему жаловаться. 이 두 교회 사이에 일어난 일을 둘이 해결할 수 없어요. Просто вот эти проблемы между этими двумя церквами невозможно было между собой решить. 그러니까 누군가의 어떤 그 지지를 받아야 되는 상황이에요. И поэтому такая ситуация, когда нужна чья-то помощь или поддержка. 콘스탄티노플 교회를 지지하는 세력, 또 알렉산드리아를 지지하는 세력끼리는 해답이 없어요. Поддержка Константинополя или поддержка, например, Александрии, нету выхода все равно. 그러니까 이 서방 교회의 힘을 얻으려고 한 거예요. Они поэтому пытались склонить на свою сторону вот каждую церковь, западную церковь. 그런데 이 로마 교회 주교가 이제 레오 1세였는데요. 로마 교회 주교는 뭐라고 이제 그 판결을 내리냐면 В это время епископом Римской церкви был Лев I. Что он сказал? 그 키릴에게 이 상황에 대해서 조사해라 하는 권한을 줬어요. О, он сказал: Кирилл, я тебе даю полномочия, иди разберись, расследуй то, что произошло в Константинополе. 네스토리우스가 생각할 때는 황당하죠. Но историк, конечно, не понимает, что вообще происходит. 아니 무슨 권한으로 자기네들이 조사하라 말아요. На каком основании Рим заявляет, что можно проводить у меня расследование? 그리고 오히려 수도는 여긴데 지금은. Сейчас же вообще-то мы, Константинополь, мы же столица, вы кто такие? 어쨌든 키릴은 그 로마 교회의 명령을 받아서 네 알겠습니다. А Кирилл, когда сказал Рим, иди расследуй, он сказал: хорошо, да, поеду. 그리고 네스토리우스에게 이제 그 조사에 관련된 편지를 보내요. И Кирилл направляет на историю письмо, где говорит, что хочет провести расследование. 그러면서 이제 한 12가지로 그 신앙 고백을 쭉 만들어요. 하나하나 항목을. И вот он создал такое, 12 пунктов вероисповедания. 그래가지고 여기다가 너 네스토리우스 너 여기에 서명해서 보내시오라고 얘기하죠. И в конце дописал: на истории тебе нужно с этим согласиться, подписать и обратно мне отправить вот это. 그러니까 여기에 써 있는 것은 나는 이런 일에 대해서 주장하지 않습니다. То есть это признание: вот я на истории, вот я на этом не настаиваю. 내 신앙은 문제가 없다는 것을 증명할 수 있는 그런 내용들을 쭉 쓴 거예요. 12 пунктов исповедания о том, что у меня вера не имеет проблем. 그러니까 네스토리우스는 여기서 서명을 하겠어요, 안 하겠어요? Как вы думаете, Несторий мог согласиться и подписаться? 왜 해야 돼요? Почему он должен это делать? 안 하죠. Не будет он делать. 거부합니다. Он отказался. 거부하니까 이제 그것을 계기로 키릴은 로마 교회인이 다른 교회들과 함께 네스토리우스를 이단으로 정죄를 하는 거예요. За отказ Нестория Кирилл и другие церкви обвинили Нестория, назвали его еретиком. 이게 네스토리우스 논쟁의 발단이에요. Это вот развитие несторианского спора. 지금 Начало. 예수님 안에 있는 영혼이 하나님의 영혼인가, 신적인 영혼인가, 인간적인 영혼인가라는 싸움은 있었지만 Вообще спор был о том, душа, которая в Иисусе, это от Бога или от человека, 사실 그걸 누가 알아요? а кто это знает? 근데 그게 중요한 게 아니라 교회 정치적으로 교회 정적을 제거하는 거예요. Но сейчас важна была не вот эта проблема, а что нужно просто кого-то было устранить из церкви. 그래서 네스토리우스가 이단으로 정죄를 당합니다. И Нестория обвинили и объявили его еретиком. 그런데 이때 이단 정죄는 지금의 이단과는 다른 이단이에요. Но в то время объявить еретиком и сегодня это разные вещи.
그러니까 그때 이단은 어떤 신학에 관련된 논쟁에서 이단이 되기도 하고 정통이 되기도 합니다. Но по тем временам, если в вопросах теологии были проблемы, человека объявляли еретиком. 심지어 뭐라고 딱 정할 수 없는 그런 신학적인 논쟁이기도 해요. Но даже были вот теологические вопросы, в которых не было четкого ответа. 아니 예수님 안에 있는 그 예수님의 영혼이 진짜 사람인지 신인지 이런 거를 정말 결론을 내리기가 얼마나 어렵습니까? Например, этот вопрос, который обсуждали, душа в Иисусе – это Бог или человек, это же очень сложно. 그러니까 지금의 이단은 굉장히 뭐라 그럴까요? 윤리적인 문제가 있는 사이비라고 얘기를 하죠. И нынешняя ересь – это вообще ересь, которая имеет серьезные такие этические или нравственные проблемы. 그러나 이런 지금 고대 교회의 이단은 그것과는 조금 결이 다른 그런 이단인 것을 알 수가 있어요. А ересь, которая в древней истории, она немного отличается, как видите. 자, 그래서 어떻게 됐는지 좀 더 알아보겠습니다. Рассмотрим, что было дальше. 이제 17번인데요. 17 урок. 황제는 에베소에 공의회를 소집합니다. И император собирает в Ефесе собор или синод. 이제 그 당시에 교회 회의는 황제만 소집할 수 있다고 말씀드렸죠. Мы сказали, что в то время только император мог созывать такой церковный собор. 자, 과연 네스토리우스가 옳은지 틀린지 그래서 황제가 지금 이 상황에 대해서 판단을 하기 위해서 에베소에 다 모여라라고 이제 명령을 합니다. Для того, чтобы вынести окончательное решение, кто такой Несторий, прав он или не прав, он приказывает, чтобы все собрались в Ефесе. 그러니까 키릴 쪽과 네스토리우스 쪽 다 모여서 이제 얘기를 하라는 거예요. Все сторонники Кирилла и Нестория должны собраться и это обсудить. 그게 이제 그 에베소 공의회 431년에 일어난 에베소 공의회예요. Это Ефесский собор, который был в 431 году. 그런데 알렉산드리아에서 에베소는 배로 가면은 굉장히 빠르게 갈 수 있었어요. Вообще от Александрии до Ефеса на корабле очень быстро можно доплыть. 키릴은 아주 빨리 미리 사전에 가가지고 거기 회의에 참석하는 모든 사람들 오는 사람들에게 사전 그 활동을 벌리는 거예요. И раз так, Кирилл из Александрии отправляется как можно быстрее в в Ефес, извиняюсь. Там уже прибыли участники этого собора, он уже занимается обработкой этих людей. 그러니까 미리 자기의 입장도 설명하고 То есть он заранее объясняет свою позицию 네스토리우스가 얼마나 나쁜 놈인지 막 설명하는 и 거예요. начинает говорить, вы знаете, какой Несторий вообще негодяй? 아직 회의가 시작되기 전이죠. Это еще до начала открытия самого собора. 그런데 네스토리우스는 콘스탄티노플로부터 가야 되는 거예요. Несторий нужно идти через Константинополь. 에베소까지는 콘스탄티노플하고 에베소 그 위치를 여러분들이 아신다면 대륙을 건너가야 돼요. Если вы знаете расстояние, то это нужно просто целый материк проехать. 비행기가 있었던 것도 아니고 그 자동차가 있었던 것도 아니죠. В то время не было ни самолетов, ни машин. 그리고 그 험한 그 튀르키예 중앙 지역은 굉장히 험한 지역인데 거기를 다 통과해서 가려면 굉장히 오래 걸렸겠죠. Центральная территория Турции очень опасное место, его нужно было вот это все расстояние проехать. 회의에 늦게 до착했어요. И, естественно, он опоздал на это собрание. 며칠이 지나서 도착을 했어요. Он прибыл спустя несколько дней после начала самого этого собрания. 그러니까 회의가 열리기로 한 날보다 늦으니까 키릴은 기다려주지 않았어요. Но хотя он и опоздал, Кирилл не собирался его ждать. 자기네들끼리 그 황제의 그 명령에 따라서 자기네들끼리 회의를 시작했어요. Раз император приказал, Кирилл и все остальные сами открыли это собрание. 그리고 네스토리우스를 이단으로 꽝꽝꽝 정합니다. И вынесли приговор, Несторий это еретик. 네스토리우스가 뒤늦게 도착했지만 어떻게 할 수 있는 방법이 없었어요. Несторий опоздал, поэтому он ничего не мог поделать. 그렇게 역사적으로 네스토리우스는 이단이 되어 버렸습니다. И вот так в истории Несторий оказался еретиком. 18번입니다. 18. 네스토리우스는 이제 그 회의 5일 뒤에 에베소에 도착할 수 있었어요.
Нестори прибыл на это собрание Ефесия спустя только 5 дней после начала. 키릴이 먼저 자기를 정죄했다는 소식을 듣고 네스토리우스도 교회 회의를 열어가지고 키릴을 정죄합니다. Он узнал о том, что Кирилл уже собрал собрание, его объявили еретиком, поэтому он собирает отдельно свое собрание. 이때 어떤 그 양쪽이 이제 서로를 정죄하면서 그 이후로도 계속해서 뭔가 중재하려고 만났지만 결국은 매번 실패로 돌아갔어요. Они пытались после этого как-то еще раз собраться, прийти к какому-то решению, но всегда терпели крах. 그리고 황제는 그 이 두 그룹 사이의 싸움에 지쳐버렸어요. И обе стороны просто устали от этих многочисленных споров. 그리고 이제 여기에 키릴 측은 황제에게 아주 많은 뇌물 같은 거를 잘 전달을 했어요. Все это время Кирилл не сидел сложа руки, он делал большие взятки, императору давал. 그러니까 이제 황제는 지쳐 있는 데다가 키릴 측의 어떤 그런 호의를 통해 가지고 결국은 네스토리우스가 잘못됐다고 판단을 합니다. Обе стороны и так устали от споров, и в это время, благодаря этим взяткам Кирилла, император объявляет Нестория еретиком. 네스토리우스를 추방하고 쫓아버립니다. Они изгоняют Нестория 그리고 이제 네스토리우스를 먼 귀향을 보내버려요. и его отправляют в ссылку. 군인들의 이제 호송을 받아가지고 시리아 지역으로 추방을 해버립니다. Он оказывается в ссылке в Сирии. 그 시리아 지역으로 추방된 이후에 네스토리우스가 이제 사라진 콘스탄티노플 교회는 이제 재빨리 이 문제를 해결을 해야 되는 상황이 됐어요. Несторий изгнан, его больше нет, и теперь церкви Константинополя нужно эту проблему серьезно быстрее решить. 그래서 이 네스토리우스 뒤에 그 뒤를 이은 사람이 누구냐면 Кто был после Нестория? 안디옥의 요한이라는 사람인데요. Иоанн. 요한에스. Иоанн. Иоанн из Антиохии. 네. 안디옥의 요한. Иоанн из Антиохии. 네, 안디옥의 요한은 여기에요. 안디옥의 요한, 그러니까 이제 네스토리우스는 이제 추방당했고요. Нестория изгнали. 그 뒤를 이은 이제 요한이라는 사람이 빨리 이제 이 문제를 해결을 해야 되는 거예요. 키릴 측하고. И проблему с этим Кириллом нужно было решать как можно быстрее. 그래서 둘이 신학적인 합의를 하게 됩니다. И вот Иоанн и Кирилл приходят к такому теологическому соглашению. 신학적인 합의를 가지고 만들어 이제 그 예수님의 안에 있는 영혼이 하나님인지 사람인지 서로 합의를 하는 거죠. То есть какой был спор? Душа, которая в Иисусе, это Бог или человек? 그래서 그게 433년에 일치정식이라는 유니온스 포멜이라는 신앙 고백이 만들어지는 거예요. Это вероисповедание, называется оно согласительное исповедание 433 года. 그 내용을 조금 읽어보도록 하겠습니다. Я немножко зачитаю. 우리는 우리 주 다 거기에 어떻게 이걸 한번 찾아보시겠어요? 그 구글에서. Давайте в Гугле найдем согласительное исповедание 433 года. 네, 유니온스 포멜 해서 한번 찾아보시면 좋겠습니다. Согласительное исповедание. 찾으셨어요? Нашли? 잠깐만요.
Нашли, да, все? 찾으셨어요? Да, нашли, да? Там, где wiki.org написано, 이거는 Крис- 헬라어고 그거예요? 한번 이거 내용이 같은지 한번 보세요. 네. 우리는 우리 주 예수 그리스도께서는 신성에 있어서 하나님의 아들이시며 독생자시며 완전하신 하나님이시며 이거 맞아요? 네. 그러면 좀 읽어보겠습니다. Давайте прочитаем. «Посему исповедуем, что Господь наш Иисус Христос, Сын Божий единородный, есть совершенный Бог и совершенный человек с разумной душой и телом, рожденный по божеству от Отца прежде веков, в последние же дни Он же самый рожден по человечеству от Марии Девы, нас ради и нашего ради спасения, единосущный Отцу по божеству, и Он же самый единосущный нам по человечеству. Ибо произошло единение двух естеств. Посему мы исповедуем единого Христа, единого Сына, единого Господа. Сообразно с этой мыслью о неслиянном единении природ мы исповедуем Святую Деву Богородицы. И это потому, что воплотился и вочеловечился Бог, Логос, от ее зачатия соединил с собою воспринятый от нее храм. Евангельские же и апостольские выражения о Господе мы признаем, одни объединяющими, как относящиеся к одному лицу, а другие разделяющими, как относящиеся к двум естествам. И одни выражения признаем передающими богоприличествующие свойства по божеству Христа, а другие уничиженные свойства по человечеству Его». 네, 여러 길인데요. 조금 중요한 부분만 제가 다시 한번 언급해드리겠습니다. Ну, длинный отрывок, я просто важные моменты затрону. 왜냐하면 예수 그리스도는 신성에 있어서는 완전하신 하나님이다. Здесь сказано о том, что Иисус Христос – это совершенный Бог. 그리고 이성적인 영혼과 육체로 계신 완전한 인간이시다. И совершенный человек с разумной душой и телом. 지금 결론이 이제 이렇게 난 거예요. Вот такой вывод. 네스토리우스는 귀양 갔어요. Нестория изгнали, 네스토리우스는 이제 귀양 갔고 이제 네스토리우스가 속해 있던 콘스탄티노플 교회였죠. церковь Константинополя, который когда-то служил Нестории. 이 콘스탄티노플 교회는 신학적인 배경이 어디의 배경이냐면 안디옥 신학이에요. Что является основой теологии церкви Константинополя? Это антиохийская теология. 키릴은 어디 신학이냐면 알렉산드리아 신학이에요. А у Кирилла какая теология? Александрийская. 그러니까 알렉산드리아 신학과 안디옥 신학 사이에 이제 협의가 있어야 되는 거예요. Получается, между теологией Антиохии и Александрии должно быть соглашение. 그러니까 황제가 그렇게 명령을 했어요. 네스토리우스는 정죄하지만 너희들 지금 두 교회들 교회 싸움이란 걸 알고 있었거든요. 황제는. Император знал, что это война церквей, и он сказал, Нестория я отлучил и изгнал. 그러니까 네스토리우스는 제거했지만 교회끼리 이 신학에 대해서 서로 협의하라는 거예요. Но вам, двоим церквам, Александрии и Константинополю, вам нужно прийти к решению. 그래서 결론을 내린 게 지금 뭐냐면은 예수 그리스도는 완전한 하나님이시고 К какому они пришли выводу? Иисус Христос есть совершенный Бог. 또 완전한 뭐라고요? И совершенный кто еще? 인간이시라는 Да, 거예요. человек. 이게 말이 됩니까? Но это звучит разумно? Есть смысл в этом?
완전한 하나님인데 어떻게 완전한 인간이에요? Он совершенный Бог и в то же время совершенный человек. 그런데 왜 이렇게 신앙 고백을 만드는 거예요? Но почему было вот такое вероисповедание создано? 완전한 하나님이라고 주장하는 측과 Одна сторона утверждает, он совершенный Бог. 여기에는 인간이 중요하거든요. 예수님이 성육신하신 인간이라는 신학이 굉장히 중요한 거예요. В Антиохии очень важная теология, что это был человек, что это был Бог, но он воплотился, Иисус. 그러니까 이 고백은 양쪽 교회를 다 만족시키는 신앙 고백인 거죠. Поэтому это исповедание должно удовлетворить было обе стороны. 물론 양쪽 다 보면 만족하지 않을 수 있어요. Но я думаю, что обе стороны все равно не были довольны до конца. 하지만 어쨌든 간에 양쪽이 주장하는 내용을 다 여기에다가 쓴 거죠. Но, по крайней мере, то, на чем они настаивали, были включены вот эти пункты. 자, 계속 보겠습니다. Вот дальше. 두 본성의 하나됨이 일어났다. 다음에요. 네, 신성과 인성의 하나됨이 일어났기 때문에 Совершенный человек сразумит душой и телом, видимо, этот пункт. Рожденный по божеству. 맞아요? 찾으셨어요? 신성과 인성. 네, 신성과 인성 두 본성이 하나 되었다는 거예요. То есть в нем произошло единство двух природ, божественности и человечности. 그래서 우리는 하나의 그리스도, 하나의 아들, 하나의 주님을 고백한다. И поэтому сказано, что мы исповедуем одного Господа, одного Иисуса, одного 그래서 Бога. 이런 혼합되지 않는 하나됨을 우리는 고백할 때, 고려할 때 Собрался с этой мыслью о неслиянном единении природ, 이 하나님과 이 신성과 인성이 하나가 됐다는 거예요. здесь сказано, произошло единение двух естеств, то есть божественности и 근데 человечности. 뭐라고요? 섞이지 않는다는 거예요. Они соединились, но не смешались. 그러니까 이거를 이해하면은 기적이죠. Если мы это поймем, это будет просто чудо из чудес. 그리고 그 혼합되지 않는 하나됨 때문에 우리는 그 동정녀 마리아를 테오토코스로 고백한다. Сообразно с этой мыслью о неслиянном единении природ, мы исповедуем Святую Деву Богородицей. 자, (433년에) 이 유니온스 포멜은 결국 네스토리우스 논쟁의 결론이에요. Это согласительное исповедание 433 года. Это вообще вывод несторианского спора. 그 네스토리우스 논쟁의 결론은 이 안디옥 신학과 알렉산드리아 신학의 어떤 그 합의 결정사항이에요. Это общее решение или соглашение между теологиями Антиохии и Александрии. 무엇에 대한 결정인가? 예수 그리스도 안에 있는 신성과 인성에 대한 결정이에요. Какое решение? Решение, которое касается божественности и человечности в Иисусе. 예수님은 완전한 신성을 갖는 분이에요. Иисус имеет совершенную божественность. 다시 말해서 예수님은 완전한 하나님이에요. Проще говоря, Иисус – это совершенный Бог. 근데 반대로 예수님은 완전한 인성을 갖는 분이라는 В 거예요. то же время Иисус имеет совершенную человечность. 다시 말해 예수님은 완전한 사람이라는 거예요. То есть Он совершенный человек. 그러니까 이 신앙 고백 자체는 Вот этот сам факт вероисповедания, 이러한 교회의 입장 사이에서 만들어진 것인 것을 알아야 돼요. вот это исповедание, было создано вот с позиции двух церквей. Нужно это запомнить. 물론 우리가 그것을 고백할 수 있어요. Мы можем, конечно, сами тоже это исповедовать, 완전한 하나님이신 예수님을 고백하고 что мы исповедуем совершенный Бог 완전한 Иисус, 사람인 예수님을 고백할 수 있어요. или мы исповедуем Иисус – это совершенный человек. 하지만 인간적인 생각으로는 이것이 두 개가 동시에 고백될 수는 없죠, 사실은. Но на самом деле, по человеческим разумом мы понимаем, невозможно это и это одновременно исповедовать. 그리고 이 두 인성이 예수 그리스도 성육신하신 예수 그리스도 안에서 하나가 됐다는 거예요.
Вот в Иисусе Христе, который воплотился, вот эти две стали одно, 그러니까 единым. 예수님 안에는 신성과 인성이 하나가 있다는 거죠. 하나로. Получается, внутри Иисуса есть единое 하나예요, такое. 하나. 두 본성이 아니에요. Не две природы, а одна. 그런데 그 둘 사이의 신성과 인성은 섞이지 않고 있는 거예요. Две природы, божественность и человеченость, которые между собой не смешиваются. 네, 여러분들 머리가 아프셔야지 정상이에요. У вас должна болеть голова, это нормальное явление. 자, 왜 이렇게 할 수밖에 없었는지를 이해하려면 우리는 안디옥 신학과 알렉산드리아 신학의 핵심을 알아야 되는 거예요. Чтобы понять, почему они так поступили, нужно понимать, в чем центр Александрийской и антиохийской теологии. 알렉산드리아 쪽에서의 신학의 중요한 사항은 뭐냐면은 아들이 그러니까 Важный пункт Александрийской теологии. 예수 그리스도께서 완전한 하나님이심이 굉장히 중요한 신학이에요. 알렉산드리아는. Сын Божий Иисус Христос – это Бог, это очень важный пункт Александрийской теологии. 여기에서 예전에 어떤 이단이 있었죠? Какая здесь раньше была ересь в Александрии? 아리우스가 있었죠. Ариус, да? 아리우스가 뭐라고 주장합니까? Арий. Что учил Арий? Чему учил Арий? 아들은 하나님이 아니라는 거예요. Что сын – это не Бог. 그러니까 여기는 전통적으로 아들은 하나님인 것이 굉장히 중요한 곳이에요. Поэтому для них традиционно очень важно, что сын – 그래야- это Бог. 그래야 하나님이신 아들이 인간을 구원하실 거 아니에요. И вот тогда Бог, то есть сын, может спасти нас. 어떻게 하나님이 아닌데 사람을 구원해요? А если он не Бог, как он может спасти человека? 여기에서의 신학의 핵심은 그러니까 구원론에 대한 신학에 있어서 예수님은 하나님이라는 거예요. Именно поэтому в Александрийской теологии, сотариологии, то есть учение спасения, очень важно. Иисус – это Бог. 근데 요 안디옥 콘스탄티노폴과 같은 어떤 신학적인 배경을 가진 요 안디옥 신학은 조금 달랐어요. В Антиохии, которая была близка в Константинополе по теологии, было немножко другое. 안디옥의 신학에서 가장 중요한 것은 예수 그리스도께서 완전한 사람이라는 거예요. В антиохийской теологии что очень важно? Иисус Христос – это совершенный человек. 왜 그러냐면 Почему? 예수님이 인간이 아니라면 Если Иисус не является человеком, 우리 중에 구원받을 사람은 아무도 없다는 거예요. тогда из нас никто не может получить спасение. 예수님처럼 부활해서 예수님처럼 구원의 하나님 나라에 갈 수 있는 인간은 없는 거예요. Нет людей, которые могли бы, как Иисус, вот так попасть на небеса. 예수님을 가리켜 구원의 모범이 됐다고 얘기하죠. Иисуса называют примером спасения. 예수님이 죽은 자들 가운데 첫 번째 살아나셔서 죽음 가운데 살아나신 첫 번째 열매가 됐다고 얘기하잖아요. И сказано же в Писании, что Он первый плод, Он, то есть умер, и Он воскрес, Он первенец из мертвых. 예수님이 사람이라는 의미는 바로 우리도 예수님처럼 구원받을 수 있다는 희망인 거예요. И то, что Иисус это человек, для них означало, что у нас есть у людей надежда такая же, надежда на спасение. 그러니까 이 안디옥 신학에 있어서는 예수님이 완전하신 하나님임을 고백하는 게 굉장히 중요한 거예요. Поэтому для них это исповедание для антиохийской церкви было очень важно. 이러한 입장은 무엇을 위해서요? 이것도 역시 우리 인간의 구원에 관계된 문제인 거죠. Почему? Потому что этот вопрос тоже касается нашего спасения. 알렉산드리아도 예수님을 하나님으로 주장한 것이 구원 때문이에요. В Александре утверждали, Иисус это Бог, потому что тоже касалось спасения. 안디옥도 예수님을 사람으로 고백하는 것, 완전하신 인간으로 고백하는 것도 구원 때문이에요. В Антиохии исповедовали Иисуса совершенным человеком, потому что это тоже касалось спасения. 그러니까 서로 반대되는 이야기를 하는 것처럼 보이지만 사실은 같은 목적을 가지고 얘기하는 거예요. На первый взгляд они как бы говорят противоположные вещи, на самом деле у них одна цель. 자, 우리는 서로 반대되는 것 같은 이 고백을 이제 우리는 고백할 수 있어요. И вот эти два противоположных исповедания теперь можем мы исповедовать. 왜 예수님이 완전하신 하나님이셔야 해요? Почему Иисус это совершенный Бог? 하나님이셔야 인간을 구원하실 수 있어요. Он должен быть Богом, тогда Он может спасти человека. 왜 예수님이 완전한 인간이셔야 해요? Почему Иисус это совершенный человек? 예수님이 완전한 인간이셔야 우리도 구원의 희망이 있는 거예요. Он должен быть совершенным человеком, тогда мы, люди, имеем такую же надежду спасения. 예수님은 완전한 하나님이시고 예수님은 완전한 인간이십니다 하는 우리 고백 가운데는
우리도 그 예수님을 구세주로 고백하고 나도 구원받을 수 있습니다라는 고백이라는 거예요. Поэтому исповедание, что Иисус – это совершенный Бог, совершенный человек, это наше исповедание, что мы тоже можем получить спасение. 그러니까 여러분들이 이제 네스토리우스 논쟁하면은 교회 정치적인 문제였다라고 생각할 수는 있어요. Когда говорят несторианский спор, возможно, вы думаете, это была политическая проблема. 하지만 거기에서 내려진 요 신학은 굉장히 우리에게 큰 의미를 주게 됩니다. Но теология, которая оттуда пришла к нам, для нас имеет большое значение. 완전하신 하나님, 완전하신 인간을 그런 의미에서 고백할 수 있다는 거 꼭 기억하시면 좋겠습니다. Поэтому хотелось бы, чтобы помнили, что благодаря этому мы можем исповедать, что Иисус – это совершенный Бог и совершенный человек. 뭐 한 30분 쉬었다가 30분 쉬는 건가요? 이번 시간 20분이에요? 20분 쉬었다가 다시 시작하도록 하겠습니다. Через 20 минут давайте соберемся. Пока перерыв.